Люди катались на лошадях. За бревном лежала старая самодельная клетка, в каких обычно переносят или временно содержат кур и другую мелкую домашнюю птицу. А внутри за прутьями, в скрюченном состоянии, лежала собака с прозрачными голубыми глазами. «Воды!» — крикнула девочка племяннику и соскочила с лошади. Она протянула собаке бутылку с водой, и та выпила ее сразу. В благодарность собачка завиляла хвостиком из последних сил. Женщина буквально разорвала клетку, давая возможность выйти на свет маленькому существу, но малышка, похожая на белую лисичку, не смогла сделать даже этого. Она поползла наружу и застряла. Тогда Даша сама вытащила узницу из ее камеры заключения и осторожно положила на траву. Собака не могла ходить. Она лишь ползала на локтях, вытертых до кожи. Было похоже на то, что она провела в этой клетке много месяцев, не имея возможности распрямиться. «Я никогда не видела ничего подобного», — говорит спасительница собаки. Ее когти выросли и согнулись так, что впились в подушечки лап. Было видно, что эти лапы никогда не бегали по земле, когти не стачивались, собака не жила, а существовала в муках. Женщина положила собачку на спину своей лошади и осторожно тронулась в путь. Спустя некоторое время они были дома, и Даша смогла оказать песику первую помощь. Она назвала маленького питомца именем Лаки. Когда хозяйка купала бедную девочку, она заметила, что ее тело покрывали колотые раны, возможно, от острых прутьев клетки. Через несколько дней малышке стало немного получше. Местная группа спасения животных узнала о произошедшем из соцсетей. Представители группы пригласили Лаки на бесплатное обследование, на что Даша с радостью согласилась. Ветеринары установили, что собачке от 2 до 3 лет, и в течение немалого периода времени она выживала без регулярных приемов пищи. Также Лаки сделали рентген всех лап. Сейчас девочка проходит реабилитационное лечение, где волонтеры занимаются подобными случаями. Она наслаждается своей первой в жизни личной кроваткой, теплым общением с людьми и животными, вкусной и обильной едой. Кроха счастлива.